Сереж, можешь стаканчик расцепить? Так. Я жарко занят. Это подойдет, да? Я песню снимаю. Я поняла. Мария, можешь стакан расцепить? Так, я поставлю сюда, да, кастрюльку? Вот здесь вот привяжи, вот колышко. Вот пусть рядом лежит. Чем привязать? А, можно вот Ну это. да. Все, пусть она тут. Сереж, попробуй как венцу. Давай. Давай попробуем. То я просто остальные наглю. У нас такое венцо у нас шикарное. иди беги, ищи где-то. И мы на слете в лесу. Мы просто отдыхаем. До магазина часа 4. Что там сидеть в Москве? Мы выехали в лес. Углем. Это вообще моя куртка, так, на минуточку. Вино красное, вино шикарное. Ну смотри, чтобы все было честно. Все, честно. А всё. стирать будет мама, я поняла. Отлей мне чуть-чуть, а потом Перестань. отлей мне в кружку. На. Все остальное. Мари, не надо мне мазать? А он мне лицо измазала? Нет, конечно. Сейчас измажу. Ты всегда такая красивая. Спасибо. Марина, ты что делаешь? Перестань. Не надо меня углем мазать. Почему? Вескую причину у меня. Почему я не должна так делать? Свитер не надо мне мазать, потому что мне его Хорошо, потом куртку оттассировать. можно? Куртку можно. Пробочку сохрани. Зачем мне Ну пробочка? просто так, для истории. Я пробочку. Историческая пробочка. Марине делать нечего, она меня мажет углем. Маме, Чем? помоги глинтвейн сделать. Я не умею. Я не понял. Алло. А почему наша бутылка валяется? Я не понял. Все, я ее вылила. Вылилась? Бутылку забираю я. О, дай мне ее. А здесь все, как бы на костре все вообще.